Сейчас, э, как звать твою кухану? Людмила. Ты люди теж даешь? Все? Шанели? Ну, там? на данный момент нет. На данный момент я ей этого не даю. Ну, mm -hmm. я даю ей, как говорится... Ты по часабе Ну... В этом плане. Мы сейчас живем, как говорится, в разных э, городах. И я, знаешь, эта девушка мне, я ее давно знаю, и она мне mm -hmm. очень нравится. Она очень хорошая, я ценю ее, во-первых, как мать. Она очень прекрасная мать, она за своих детей переживает и очень... Знаешь, я всегда хотел возле себя такую... иметь жену. Всегда хотел. Если бы у меня была такая жена, бы я никогда бы с дома не уходил бы. Так, а одружиться на ней? Сделать пропозицию? Все впереди. То есть ты готов дважды в Все впереди. Двечу, э, в Все впереди. Угу. Пока это будет... при мне останется. Окей, ну вы долго уже разум Ну мы, знаешь, мы были с ней, потом мы не общались с ней протяжении 8 лет вообще не общались. Сейчас, uh -huh. э, как говорится, война началась, и мы... Год войны прошел, мы с ней снова увидели, ну, как говорится, начали общаться. Конечно, не, не хорошо общались, ну, потом... А что нехорошо? Ну, были у нас такие обиды, между собой. мы всегда так с ней общались. Ну, я скажу честно, я ее очень ценю. Очень ценю. Это действительно Значит, очень... Очень сильно, что любишь. Ну и люблю ее тоже. Не боишься, повторю, в этой помолке, По, — Помилки в чому? — Ну от там з минулого життя. — В плані життя. отношений? Да. Що А раптом знову... — Ну, вона не такий чоловік. Вона угу. совсем другой человек. Она совсем другой человек.